Я лучше буду плохо одетой богиней, чем дряной, расфуфыренной тёлкой. Чтоб ко мне обращались по имени ни разу в спину с издёвкой. Чтоб ко мне за советом и правдой я щебечу о них перепёлкой. Эти ваши соцклише, асимметрии в лицах, типах, фигур. Ах, вы грёбаные перфекционисты. От женщин прекрасных до дур осталось одно только мнение, но сказанное наобум. А знаешь, я и скажу пеной, хрипотцую, царапаю связки. Тебе ведь не зря дано зрение и целый комплект безопаски, чтоб ты пресекла свои глупости и стала глубокой и честной. А вместо этого лестью полны карманы и уголок бюста. Где нежность твоя и невинность агюстовской девы, там пусто. Зато кукольно сделанное личико. Меркам общества и модным тенденциям. Я из тех, кто добьется до сердца, чтоб над грязью земной возвыситься. Я из тех, чье кредо естественность, как в старинном японском искусстве. Дело все, дорогая, в безумстве и расставленных приоритетах. Я нарочно копаюсь в ответах, еще больше в прожженных вопросах. Это важно знать точно, где ты, на земле или с дьяволом в койке. С кем живет ядовитое жало? И того ли оно редко колет, я здесь слишком долго бежала, чтобы сдаться себе позволить. Мне милее добрая рожа, взгляд такой, что искрится душа. Я устала от этих подкожных. Ну-ка, деточка, ты красота. Не власть убьет. Не мочи рук, гони диполь в шею, никаких сияний, только рыбой об лёд биться насмерть, если не поумнеешь. Бросаться в плен, истекать словами под силой чьих-то пытливых глаз. Ах, как же жалко мне быть не с вами, ах, как же трудно мне подле вас. Сцепив резцы, наглотавшись стены, молчу в упор, не смыкая в глаз. Во мне нарочно плюет клементина упорным бегством от ваших фраз. Под нами лед обещает треснуть, но столько времени не дано. Я слышу хруст где-то в области сердца. Похоже, снимут другое кино. Ты сердцу команда ФАС на бедствие Хиросимы. Малыш попадает в такт. Молочные цели незримы, но временем выстрадан мир. Ты пир во время чумы, Эсхил в покоях Деметры. А нас все короткие метры, где главный герой не раним. И ты же хмельной пилигрим, в трюмане пускающий капли, а я волосами из пакли швартовый, бросив на пир, схватаюсь за каждую щепку. Ловлю обжигающий бриз своей обезвоженной кожей, отчаянно жажду дышать. И сильно притом не тревожить портовые корабли. Внутри уже не осталось ни грамма такой полноценной земли, богатой моим черноземом. Ни матери нет, ни любви. А я заостряю клинки и вокруг выстилаю просторы, ступить по которым без боли, наверное, не дано. Такое немое кино, пираты, где бросили ром. Где смолкла навеки тортуга, где лезвие под кадыком мешает услышать друг друга. Но благо вскоре отлив.